الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. अल्लाह ताला का एक एहसान और बहुत बड़ा एहसान जिसने जमात अहमदिया को एक इकाई में परोया हुआ है. Хазур говорит, इस्लाम के बाद милостью Всевышнего Аллаха, великой милостью Всевышнего Аллаха, которая соединила Ахмадийскую мусульманскую общину в единую цепочку, является система Ахмадийского халифата, которая возникла после Хазрата обетованного Мессии мир ему. जैसा कि आप Последние 106 лет истории Ахмадийской общины свидетельствуют о том, что члены общины с полным повиновением приняли систему Ахмадийского халифата, ने созданную после смерти Хазрата обетованного Мессии мир ему, о которой он написал в своей книге «Аль-Васият». दुनिया में बसने वाला Каждый мусульман Ахмади, живущий в любой стране мира и принадлежащий к любому народу, очень хорошо понимает, что его большой обязанностью является установить тесную связь с халифатом на стезе пророчества, который должен был начаться с приходом Хазрата обетованного Мессии мир ему после его смерти. उससे जुड़कर रहना उसका सबसे बड़ा फरीज़ा है. उन लोगों की बातें में कर शुरू में अलहदा हो गए और उनकी अब हैसियत भी कोई नहीं. जो जमात अहमदिया की अक्सरियत Здесь идет речь не о тех людях, которые отдалились от этой системы в ее начальный период, и теперь они не имеют никакого значения, का इदराक रखती а о той ахмадийской мусульманской общине, которая находится в большинстве и которая лучше понимает статус и положение, занимаемое Хазратом обетованным Мессией мир ему, и обладает глубоким пониманием того, что самым главным является быть тесно связанным с Ахмадийским халифатом. हमलों के जवाब की ताकत हमें Благодаря тому, что они тесно связаны с Ахмадийским халифатом, сохранено единство общины и происходит ее развитие. अल्लाह के वादों के मुताबिक И благодаря этому же в нас появляется сила отвечать врагам Ахмадията и отвечать на нападки на ислам. लेकिन Потому что теперь, в это время, возрождение ислама, помощь и поддержка Всевышнего Бога, согласно обещаниям Всевышнего Аллаха, связана с системой халифата. वाला नहीं बना देता. Но необходимо также помнить, что только объявление о своей вере на словах не может сделать человека обретающим милость Всевышнего Аллаха. अमन में Более того, в аяте Истихлаф, в котором Всевышний Аллах обещал верующим даровать халифат и сообщил им радостную весть о замене страха на спокойствие, Он объявил о том, что Он дарует стойкость тем, кто тесно связан с системой халифата. जो इबादतों В этом аяте Всевышний Аллах объявляет, что только тем будут дарованы блага, кто будет обращаться к поклонениям и мольбам и будут совершать пожертвования ради достижения цели установления единобожия в мире. वाले तो बहुत से होंगे, पहले भी कई दफा बता चुका हूं. लेकिन Как я уже неоднократно говорил, अल्लाह कहने वाले в мире есть очень много людей, которые произносят слова «Ля илляха илляллах», но истинными являются слова произносящих «Ля илляха илляллах» только тех, которые в любой ситуации обращают свои взоры только ко Всевышнему Аллаху и никому другому, помимо Него. और इबादतों Так что день Ахмадийского халифата, который мы ежегодно отмечаем 27 мая, должен обращать наше внимание к мольбам, поклонениям, единобожию и распространению единобожия. अगर हमारे मायात
А иначе, если благодаря этому не увеличивается уровень нашей связи со Всевышним Аллахом, то не имеют никакого значения никакие собрания, никакие выступления, никакие вещи, связанные со знанием, и никакие торжества по случаю этого дня. Так что очень важно понять дух этого дня. Если мы будем обращать внимание к мольбам и понимать суть таухида, единобожия, тогда мы станем наследником тех милостей, которые Всевышний Аллах обещал Хазрату обетованному Мессии мир ему. В предыдущей пятничной проповеди я рассказал о том, что при любом затруднении и беспокойстве мы должны поклоняться Всевышнему Богу. Нам, тесно связанным с Ахмадийским халифатом, нет никакого дела до мирских форм протеста. Для того, чтобы обрести милости Всевышнего Аллаха и избавиться от беспокойства и обрести покой, как я уже сказал, Всевышний Аллах обратил наше внимание к мольбам и молитвам. Так что они и являются нашим настоящим оружием, на которое мы можем полностью и постоянно надеяться. Если, оставляя такое важнейшее средство, как мольба, мы будем обращать свое внимание к временным и незначительным средствам, то знайте, никто не достигал успеха с помощью незначительных средств, и этого не бывает. Когда мы смотрим на историю ислама, особенно времени святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и праведных халифов, мы видим, что они достигали побед в соответствии с обещанием Всевышнего Аллаха и благодаря милостям Всевышнего Аллаха, а не благодаря каким-то мирским силам. Но помните, что несмотря на все обещания Всевышнего Аллаха, для достижения этих побед им пришлось увеличить уровень своих поклонений и принести в жертву своей жизни. यहाँ ज़िम्दन ये भी जिक्र कर दूं कि गुज़श्ता खुतबे में मैंने एक अहमदी का जिक्र किया था जिसने अपने शिया दोस्त के हवाले से बात की थी. В этом месте я хочу напомнить о том, что в своей прошлой пятничной проповеди я упомянул об одном мусульманине Ахмади, написавшем о своем друге шиите, который ему сказал, что вы неправильно отвечаете на действия противников. И я сказал, что этот наш ахмадийский друг тоже думает, что мы должны больше уделять внимание мирским средствам. И после этого он написал мне письмо, и хотя я не назвал его имя, он понял, что речь шла о нем, и написал: «Я просто рассказал о своем друге шиите, а сам я так не думаю». Как бы то ни было, иногда люди из разных стран пишут мне такие письма, из которых становится понятно, что они тоже так думают. Поэтому мы должны помнить, что благо Всевышнего Аллаха можно обрести благодаря мольбам. Всевышний Аллах, обратив к этому наше внимание, изрекает: «Молись же владыке своему и приноси жертву. И затем эти поклонения и пожертвования сделают вас наследниками милостей Всевышнего Аллаха». Нет никакого сомнения в том, что человеческая природа такова, что продолжающееся долгое время беспокойство, притеснение и испытания тревожит человека. И как я сказал в прошлой пятничной проповеди, в такое время даже посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и верующие произносят: «Мата Насруллах», когда придет помощь от Аллаха.
И в состоянии беспокойства этот глаз исходит из их сердец, но не по причине отчаяния, а для того, чтобы призвать милосердие Всевышнего Аллаха и для обретения Его милости. И когда они вручили себя в ладони Всевышнего Бога и довели свои мольбы до наивысшего уровня и установили высокие уровни жертвенности, тогда они слышали глаз Всевышнего Бога: «Внемлите, воистину помощь Аллаха близка». Всевышний Аллах обращался также и к Хазрату обетованному Мессии мир ему в разные времена, и он тоже видел примеры близкой помощи Всевышнего Аллаха. И ему тоже это было сказано в Откровении, и затем он видел это в действительности. И не только он, но и мы тоже видели примеры этого в разные времена и продолжаем видеть. और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी देखते रहेंगे। इसके अपने अपने दायरे हैं कि जब अल्लाह ताला की मदद, И если Аллаху будет угодно, в будущем тоже будем видеть. और फिर इंशाअल्लाह ताला Каждый видит свои примеры помощи Всевышнего Аллаха, и затем мы увидим пример помощи и поддержки Всевышнего Аллаха в виде последней великой духовной победы. Планы врага очень опасные. И если посмотреть мирским взглядом, то, судя по всему, сложилась очень опасная ситуация, особенно в мусульманских странах и в Пакистане. Но Всевышний Аллах — властелин всех сил, и Он наилучший из замышляющих. Он обладает силой превратить планы врагов в прах. И если Аллаху будет угодно, то все их замыслы обернутся против них самих. Но для этого необходимо, чтобы мы обратили особое внимание к мольбам и истихфару, и спрашиванию прощения. Нам необходимы мольбы для того, чтобы избавить себя от беспокойства и сберечь успехи, приходящие от Всевышнего Аллаха. Поэтому Всевышний Аллах изрекает: «Восславь владыку своего и проси у него прощения». इसलिए अल्लाह ताला ने ये फरमाया है, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर। बस अपने रब की हम्द के साथ उसकी तस्बीह कर। Так что нам всем необходимо понять эту тему и довести свои мольбы до самого высокого уровня. Я уже неоднократно обращал ваше внимание к тому, что мы до какой-то степени понимаем тему пожертвований, но все еще очень необходимо понять истинную суть мольбы. Если мы хотим быстро увидеть плоды наших пожертвований, то очень необходимо повысить уровень своих молитв. Мы должны создать в себе то состояние, которое желает видеть в нас Всевышний Аллах. Всевышний Аллах изрекает: «Или кто отвечает страждущему, когда он взывает к нему, и удаляет он зло, и делает вас наследниками земли? Разве какой-то иной Бог наряду с Аллахом? Мало же воспринимаете вы назидание?» В этой связи Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Помните, что Всевышний Бог самодостаточный, ни в ком не нуждающийся. И до тех пор, пока мольба с большим волнением не возносится снова и снова, Он не обращает на нее внимания. Посмотрите, когда у кого-то болеет жена или ребенок, или кто-то пребывает в судебных тяжбах, какое беспокойство он проявляет из-за этих вещей.
Так что до тех пор, пока в молитве не появилась настоящая боль и состояние беспокойства, она является недейственной и бесполезным делом. Волнение является условием принятия мольбы. Как изрекает Всевышний Аллах, или кто отвечает страждущему, когда он взывает к нему, и удаляет он зло. Так что нам необходимо больше, чем раньше, уделять внимание своим поклонениям и мольбам и создать в них волнение, и очень необходимо приложить усилия для того, чтобы Всевышний Аллах проявил к нам свое милосердие, пробудить милосердие Всевышнего Аллаха. बस हमें अपनी बातों और दुआओं में पहले से बढ़कर तवज्जो देने की जरूरत है, इस्तिराब पैदा करने की जरूरत है, अल्लाह ताला के रहम को उभारने की जरूरत है। इस वक्त मैं बाज़ दुआओं की तरफ भी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ जो पहले भी जमात अहमदिया की जुबली के लिए भी Сейчас я хочу обратить ваше внимание к некоторым мольбам, которым третий халиф обетованного Мессии уже обращал внимание общины в связи с ее столетним юбилеем, и затем я тоже обращал к ним внимание общины в связи со столетием юбилеем Ахмадийского халифата. Их никогда не надо забывать и никогда не прекращать их читать. Их надо читать постоянно и сделать частью своей жизни. И затем надо приложить усилия, чтобы украшать свои молитвы и поклонения и поклоняться должным образом. И тогда мы сможем выполнять свои обязанности по отношению к мольбам. Эти мольбы время от времени читаются на спутниковом канале МТА, Ахмадийского мусульманского телевидения, но, тем не менее, я еще раз напомню их. Самая первая из них — это сура Аль-Фатиха, которую надо читать как можно больше. Затем это молитва Дуруд-Шариф, призывание благословений на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которую мы читаем также и в молитве. Ее надо читать как можно больше. Затем есть одна молитва, которой Хазрат обетованный Мессия мир ему был научен в Откровении. «Пречист Аллах с хвалой Его, пречист Аллах великий. О Аллах, благослови Мухаммада и народ его». Есть один хадис, в котором говорится: Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сообщает, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: есть два выражения, которые очень дороги всемилостивому. Они легки для языка, но очень весомы. Пречист Аллах с хвалой Его, пречист Аллах великий. Эта мольба тоже очень необходима для призывания милосердия Всевышнего Аллаха. Надо также читать следующую молитву: «О Владыка наш, не уклоняй сердца наши после того, как Ты наставил нас, и даруй нам милосердие от себя, воистину Ты и есть Вседарующий». Хазрат Наваб Мубарака Бегам Сахиба после смерти Хазрата обетованного Мессии мир ему видела один сон, в котором Хазрат обетованный Мессия мир ему настойчиво призывал ее как можно больше обращаться к Аллаху с мольбой: «О Владыка наш, не уклоняй сердца наши». Когда она рассказала этот сон первому халифу обетованного Мессии, он сказал: «Отныне я никогда не прекращу читать эту молитву и буду читать ее как можно чаще». С одной стороны, это является просьбой к Всевышнему Аллаху об укреплении веры, а с другой стороны, это является великой молитвой для сохранения прочной связи человека с системой халифата. Затем есть еще одна молитва, которой следует уделять большое внимание.
О, Владыка наш, ниспошли на нас терпение и укрепи стопы наши, и помоги нам против людей неверных. Затем есть мольба: «О Аллах, мы просим Тебя наполнить сердца их, наших врагов, страхом Тебя, и просим у Тебя убежища от их зла». В одном повествовании говорится, что когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, опасался какого-то народа, то он читал следующую молитву: «О Аллах, мы просим Тебя наполнить сердца их, наших врагов, страхом от Тебя, и просим у Тебя убежища от их зла». Обычно слова «Аллахумма инна наджалука фи нухурихим» переводится как «О Аллах, мы просим Тебя наполнить сердца их». Но это не разъясняет смысл полностью. Он станет понятнее, если я расскажу о словарном значении слова «нахрун». Слово «нахрун» означает «горло», «шея», верхняя часть груди. Именно то место, где находится яремная ямка. Таким образом, значение этой молитвы будет следующим: «О Аллах, только Ты способен сломить силу этих злодеев, распространяющих смуту и притесняющих. Покончи с ними и укрой нас в Своем убежище от их зла». Затем, как я уже сказал, Всевышний Аллах повелевает как можно больше читать истихфар и спрашивать прощения за свои грехи. И слова этой молитвы следующие: «Прошу прощения у Аллаха, Владыки моего, за каждый грех свой, и к Нему я обращаюсь с покаянием». Затем я также недавно говорил о том, что нужно как можно больше читать следующую молитву: «О Владыка мой, всякая вещь является Твоим слугой. О Владыка мой, защити меня и помоги мне, и будь милосерден ко мне». И затем включите в этот список следующую молитву, о которой я рассказал в предыдущей пятничной проповеди: «О Владыка наш, прости нам грехи наши и чрезмерность нашу в деле нашем, и укрепи стопы наши, и помоги нам против людей неверных». Кроме этого, есть одна мольба Хазрата Обетованного Мессии мир ему, которую он получил в откровении. Ее необходимо часто читать. Хазрат Обетованный Мессия мир ему рассказал: «Когда я молился за свою общину и кадьян, я получил следующее откровение: они, твои и мои враги, отошли от общечеловеческих норм морали. Разбей их на мелкие кусочки». В моем сердце появилась мысль: почему этот приказ «разбей их на мелкие кусочки» связывается со мной? И вдруг мой взгляд упал на молитву, которая год назад была написана на стене Байтуд-Дуа. «О мой Владыка, услышь мольбу мою, разбей моих и твоих врагов на мелкие кусочки и выполни свое обещание, и помоги своему слуге, и яви нам свои дни, и занеси над моими и твоими врагами свой меч, и не оставляй ни одного злодея из неверующих». Это есть те молитвы, которым следует уделять особое внимание. Теперь я хочу рассказать об одном очень дорогом, искреннем, преданном, принесшем большую пользу роду человеческому и обладающем многими другими хорошими качествами докторе,
Махди Али Камари, сыне Чодри Фарзанд Али Сахиба, который был убит и стал мучеником в Рабве 26 мая. Это произошло следующим образом. Утром в 5 часов, когда он вместе со своей семьей шел на кладбище Бахиша Макбара, двое неизвестных подъехали к ним на мотоцикле, расстреляли его, и он стал мучеником. Это было недалеко от района Даруль-Фазл. Рассказывает, что уважаемый доктор Махди Али Сахиб, который был кардиологом, 2 дня назад приехал в Пакистан вместе со своей женой и детьми из США для временного служения общине в Институте сердца имени Тахира. Они жили на территории комплекса этого института. 26 мая 2014 года, после утреннего намаза Фаджр, он вместе со своей женой, сыном и одной родственницей шли на кладбище, чтобы помолиться там. В то время, когда они, идя по грунтовой дороге, подошли к воротам кладбища, к ним подъехали на мотоцикле двое неизвестных, которые расстреляли доктора Сахиба и уехали по главной дороге в сторону Саргады. Они выпустили в него 11 пуль, из-за чего он скончался на месте. Семья доктора Сахиба родом из города Куховал, округа Фейсалабад. Ахмадият вошел в их семью посредством его отца, уважаемого Чодри Фарзанда Али Сахиба, который еще в молодости дал обет верности второму халифу обетованному Мессии, а после него его старший брат, уважаемый Чодри Аллах Дета, тоже принес обет верности. Затем его семья переехала в Рабву. Уважаемый дедушка мученика, доктора Сахиба по матери Зияуддин, учитель, тоже был убит и стал мучеником на вокзале в Саргаде в 1974 году. В это время учитель Зияуддин Сахиб был главой общины района Даруль-Баракат и учителем в школе Талимуль-Ислам. Доктор Махди Али Сахиб, мученик, родился в Рабве 23 сентября 1963 года. В день его рождения умер Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб, Камаруль Анбия, луна пророков. И в связи с этим отец доктора Сахиба дал ему также имя Камар. Затем дедушка по матери добавил часть имени Хазрата обетованного реформатора Башируддин. Таким образом, полное имя доктора Сахиба-мученика было следующим: Махди Али Башируддин Камар. И везде он записан под этим именем. Начальное образование доктор Сахиб-мученик получил в школе и колледже Рабвы. Он был очень умным и многообещающим учащимся. Затем он получил медицинское образование в Пенджабском медицинском колледже в Фейсалабаде. Во время учебы его сокурсники притесняли его. Они сожгли его книги и другие вещи, из-за чего он на какое-то время вернулся в Рабву. И затем, когда ситуация улучшилась, он продолжил свою учебу и получил степень бакалавра медицины. А затем 2 года, с 89 по 91 год, он служил общине в больнице Фазле Умар в Рабве. После этого он вместе со своей матерью переселился в Канаду. Там он сдал экзамены по медицине и 2 года проработал в ординатуре. Затем он поехал в Бруклинский университет в Нью-Йорке и прошел курс обучения по специализации кардиология. После завершения учебы он начал работать в городе Колумбус, штат Огайо, и поселился там. Когда после завершения строительства Института сердца имени Тахира я призвал врачей приехать и работать там, он ответил на мой призыв и приезжал туда 2 раза для служения общине. И в этот раз он приехал в 3-й раз. Он имел возможность служить общине на разных уровнях. Он был мягким по природе человеком, ко всем проявлял сочувствие и симпатию, разделяя их боль.
हर किसी के साथ Он никогда ни с кем не ссорился ठीक होते थे। и не был ни с кем груб. कभी किसी से लड़ाई झगड़ा या Жена уважаемого доктора Сахиба рассказала, डॉक्टर он всегда относился ко мне мягко и с любовью, नरम रवैया и не обращал внимания на мои ошибки, и никогда не причинял мне никакой боли. भी कोई तकलीफ नहीं होने दी। А для детей он был милосердным и любящим отцом и всегда заботился об образовании и воспитании своих детей. इंतहाई मुनकसिरुल मिजाज И он был очень смиренным человеком. ये कहती हैं Если я гневалась на что-то, он говорил мне, что нельзя гневаться. और इनकी सारी बहुत थी В его характере была большая смиренность и скромность. थे इनकी कुछ दामन Он проявлял особую заботу о родственниках жены. पास रही और कभी ऊंची आवाज से Его свекровь сообщает, मेरा я жила у них в США 5 лет, и он никогда не повышал голоса и всегда относился ко мне с большим уважением, как к родной матери. ठहराने का Одним из его хороших качеств было гостеприимство. एयरपोर्ट से लाने ले Во время мероприятий общины в Америке он принимал гостей у себя дома, встречал гостей в аэропорту и провожал их. अपने शोबे के अलावा Он часто оказывал помощь бедным, нуждающимся. एक अच्छे शायर भी थे। Мученик, помимо своей области, имел интерес к поэзии и был очень хорошим поэтом. Сборник его стихов под названием «Лист мыслей» находится в процессе издания. Кроме этого, он был хорошим каллиграфом, сильно любил Ахмадийский халифат, गहरी मोहब्बत и его связь с Ахмадийским халифатом была очень искренней. Он быстро отвечал «лабейк», «слушаю и повинуюсь» на каждый призыв и совершал пожертвования, опережая других. Он пожертвовал большую сумму денег на строительство мечети в Колумбусе, и он сделал каллиграфические надписи в ней. И он также пожертвовал большую сумму денег на мечеть района Дарур-Рахмат-Гарби в Рабве, где он родился. एहतियात की फराहमी में पेश Также он совершил пожертвование на институт сердца имени Тахира. का जुनून की हद तक इनको शौक था। Он имел большой интерес к проповедованию и, по милости Всевышнего Аллаха, обладал достаточно большими религиозными знаниями. इनके लवाई На Ютубе он очень активно давал убедительные ответы мусульманинам Ахмади и другим людям, выдвигающим обвинения. अली उम्र 7 साल У него осталась жена, уважаемая Ваджиха Махди, и 3 сыновей. बच्चा उसको साथ Дорогой Абдулла Али, 15 лет, Хашим Али, 7 лет и Ашар Али, 3 лет. की थी। В то время, когда его убили, самый младший его сын был вместе с ним. 14 को Я сказала его поэзии. काफी नरम कही उसकी Сейчас я представлю 2-3 строки из его последней поэмы, которую он написал 28 марта 2014 года. Вот они. हक है इब्ने बतूल की बात «Лицом к лицу со смертью обретем жизнь. की अल्लाह रसूल Истиной являются слова сына Батулы. Никакой езид не может лишить нас жизни. हमें यही Все погибнет, но навсегда останутся слова Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». अपनी शायरी में एक नूर Затем есть еще одно из его старых стихотворений. के रहमत हक ने पिलाया «На твоем пути у меня есть только одно желание. खिलाफत से नज़ार О, если бы кровь моего сердца могла помочь чем-то». नूर इस्तिखलाफ पर Затем он написал поэту под названием «Нури истихлаф», «Свет истихлафа», в которой есть такие строчки. साहब जो हमारे मौला के सिलसिला है यहाँ भी रहे हैं बड़ा «Милость Бога таким образом напоила нас чашей жизни, भाई थे что наша жизнь связана с системой халифата. कैलीग्राफी करते हैं ये भी लिखा है उन्होंने Солнце и луна гордятся светом истихлафа. बड़ा शौक Для последователей Иблиса наступила темная ночь их жизни». जब कहते हैं कि हमारे भाई Доктор Сахиб Мученик был младшим братом Хади Али Сахиба, нашего миссионера, который долго служил общине здесь, в Англии. हमारा खानदान अल्लाह ताला की रजा Хади Али Сахиб является хорошим каллиграфом. Так, например, эти надписи, Хазур указал на надписи в мечети, сделал он. И доктор Сахиб тоже имел большой интерес к каллиграфии. Хади Али Сахиб рассказывает, बचपन से ही наш брат был очень необыкновенным человеком. फजूलियात से हमेशा Разлука с ним является большим потрясением для всей нашей семьи. करते Но только по милости Всевышнего Аллаха, наша семья с искренним сердцем довольна и благодарна воле Бога. नमाज फजर से पहले किया करते В электронной почте Махди и Али Сахиба были такого рода сообщения, का मुतालिया बहुत как कम से नहीं «И говорите людям добрые слова». Его сестра пишет, с самого детства ему была присуща серьезность и богобоязненность. Он всегда избегал бессмысленных
и суетных вещей. Он регулярно совершал молитву с большим желанием. Он с детства был очень активным волонтером в детской организации общины. И он с детства будил людей на утреннюю молитву, призывая благословение на святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. У него с детства был большой интерес к чтению, и он с самого детства начал читать литературу общины. Часто, находясь в обществе с праведными людьми своего района, он извлекал пользу от нахождения в их обществе. Так, например, от общения с такими людьми, как Маулана Абдул-Латиф Сахиб Багальпури, Суфи Башаратур Рахман Сахиб и Маулана Абуль-Ата Сахиб. Он имел особую любовь к рабве, которая навсегда сохранилась в его сердце до такой степени, что даже свою жизнь он отдал в рабве. По желанию родителей он стал врачом и очень хорошим врачом. Он не был каким-то обыкновенным врачом и получил признание многих. Ему было присуще спокойствие, он никогда не терял времени понапрасну, он всегда старался обрести новые знания. И он очень хорошо воспитал своих детей. Несмотря на свою большую занятость, он всегда находил время для своей жены и детей. Он сам научил своих детей чтению священного Корана, тогда как некоторые люди говорят, что у них нет времени для этого. Как я уже сказал, он был поэтом высокого уровня и каллиграфом. Он прощал людям их ошибки и сам исправлял их. И когда его спрашивали, почему вы это сделали, он отвечал: для обретения довольства Всевышнего Аллаха. Один из его друзей, доктор Махмуд, пишет: мы жили с ним в одной комнате в общежитии медицинского колледжа в Исламабаде, и я имел возможность видеть, что он регулярно совершал все молитвы, держал пост. Он был старше меня и учился на старших курсах. Если я делал что-то не так, он всегда с большой любовью наставлял меня. У меня всегда было сильное желание служить творением Бога. Доктор Махди Али Мученик, доктор Султан Мубашир и доктор Махмуд первыми создали банк крови, но самые большие усилия в этом приложил доктор Махди Али. Теперь этот банк крови, по милости Всевышнего Аллаха, удовлетворяет потребность в крови всех людей, живущих вокруг рабвы, и в случае необходимости он дает им кровь. Доктор Насим Рахматуллах Сахиб пишет: мученик был очень смиренным и скромным человеком, и на его лице всегда была улыбка. Несколько дней назад он, говорит Хазур, приезжал сюда и встречался со мной. И с того времени, как я услышал о его мученической смерти, перед моими глазами снова и снова появляется его улыбающееся лицо. Его лицо было очень спокойным. И те, кто видели его после смерти, и те, кто видел его фотографии, пишут мне: его грудь в крови, но его лицо очень спокойно. Он словно спит. Малик Абдус-Салам Сахиб, президент общины Колумбуса, пишет: доктор Махди Али Сахиб приехал в нашу общину 10 лет назад. И с самого начала он был очень активным членом комитета нашей общины. Его сущности было даровано повиновение системе общины. Он никогда ни о чем не спорил и всегда с улыбающимся лицом принимал то, что ему поручалось. И никогда не говорил, что он не может это сделать. Какое бы дело ему ни поручалось, он выполнял его наилучшим образом. Он очень сильно любил Ахмадийский халифат. Когда я находился с визитом в США в Колумбусе, он вместе со своим братом Хали Али Сахибом всю ночь украшал мечеть каллиграфией, а утром он выполнял свои служения врача в больнице. Более того, то, что он потратил на украшение мечети, он сделал за свой счет. Видя его работающим в мечети, никто не мог подумать, что он является известным врачом. Он служил общине, как обычный человек. Как я уже сказал, он был в первых рядах совершающих финансовые пожертвования. Президент общины Колумбус, поскольку он тоже является врачом, рассказывает: я имел возможность работать вместе с ним, и многократно случалось так, когда другие люди видели его успехи, они чинили ему препятствия. Но он жизнерадостно боролся с этими затруднениями. Я никогда не видел его разгневанным. Я всегда видел его спокойным и улыбающимся. И он всегда говорил: в то время, когда молитвы халифа времени сопровождают нас, нам не о чем беспокоиться. Как я уже сказал, говорит Хазур, несколько дней назад он приезжал сюда и жил несколько дней,
А когда он вернулся, он рассказал своим друзьям, о чем был разговор с Хазуром. Один человек написал мне, в его электронной почте было написано: «Создайте в себе то духовное преобразование, которое вы хотите создать в других». И он сам был живым примером этого. लिखने वाले लिखते हैं कि ईमेल पर यह भी लिखा होता था कि अपने अंदर वो तब्दीली पैदा करो जो तुम दूसरों में देखना चाहते हो, और खुद इसकी जिंदा मिसाल थे। डॉक्टर नूरी साहब जो हैं हमारे रब्बा में Доктор Нури Сахиб из Института сердца в Рабве написал: доктор Махди Али Сахиб был очень популярен у больных. Бедные и нуждающиеся больные люди приходили к нему с радостью и надеждой, что он их вылечит. Он осматривал каждого больного, уделяя ему особое внимание. Он был очень простым по характеру. Он надевал такую простую одежду, что иногда его было трудно узнать среди больных. Он с открытым сердцем посвящал себя служению людям в Институте сердца имени Тахира. Если он намеревался что-то сделать, то он обязательно это делал. То, что он бескорыстно служил творением Бога, является доказательством его честности и преданности своей профессии. Он был очень скромным человеком. У него была прекрасная память. Кроме священного Корана и книг Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, он имел особый интерес к поэзии и каллиграфии. Мубарак Сиддики Сахиб, живущий здесь, в Англии, который был одноклассником доктора Сахиба, написал: «Махди Али с детства обладал качествами верующего человека. Он был красивым и умным человеком. Он был служителем Ахмадийской общины, который отдал жизнь ради общины, и он очень сильно любил Ахмадийский халифат. Несмотря на более обширные знания и больший достаток, чем у нас, он всегда был кротким и смиренным человеком. Во время учебы в школе, когда у меня не было учебников, он говорил мне: «Я уже читал учебник полдня, а вторую половину дня читай ты». Даже в день экзамена он быстро прочитывал учебник и передавал его мне, чтобы я мог подготовиться к экзамену. Несмотря на это, он в большинстве случаев занимал первое место в классе. Недавно, когда он приехал в Лондон, я ему сказал: «Ты уже стал известным в США кардиологом, и теперь нам придется пригласить тебя в какой-нибудь дорогой ресторан». Он сказал: «Я остался тем же самым скромным человеком. Давайте пойдем в какой-нибудь простой ресторан и поедим там». Я и никогда не слышал от него ни одного невежливого слова. Он обладал сильным чувством в отношении системы общины. И в его присутствии никто не мог говорить что-то плохое, даже в отношении самого маленького должностного лица общины. Он был примером настоящего мусульманина Ахмади. И он оказывал помощь своим бедным друзьям таким образом, что никто не мог узнать об этом. Один из его друзей написал: его голос был мелодичным, приятным и притягательным. Он с детства принимал участие в конкурсах по декламированию Корана и других. И он всегда занимал самые высокие места. Он часто читал следующее стихотворение Хазрата Обетованного Реформатора, которое все еще звучит у меня в ушах. С самого начала строятся планы для уничтожения Саада Ахмада, но на этом пути скрыты предопределения Бога, препятствующие этому. Верующему нет никакой необходимости искать убийцу, чтобы отомстить ему, потому что его взор подобен молнии, а его мольбы мечам. О, притеснитель, твои грехи сами уничтожат тебя, они свяжут твои ноги, подобно кандалам. Затем доктор Султан Мубашир Сахиб пишет: он заботился о бедных. Когда он приехал в прошлом году в Рабву, он сообщил мне, что он открыл счет в банке, чтобы оказать помощь бедным нуждающимся. Однажды он позвонил мне и сказал, что одному бывшему служителю общины нужна финансовая помощь, поскольку он строит дом, поэтому отдай ему 100 тысяч рупий. Он также однажды сказал мне: если какой-то школьник хочет поступить в медицинский колледж, то я оплачу его учебу. Один из его друзей по имени Хафиз Кудус сообщил: в один из дней, когда доктор Сахиб служил в больнице Фазли Умара, он пришел ко мне домой и сказал: в больнице есть один больной, у которого нет родственников. Ему нужна кровь. Я уже отдал ему часть необходимой ему крови, но этого недостаточно. Поэтому я хочу, чтобы ты тоже дал ему свою кровь. Он прислал из Америки в Институт сердца оборудование и материалы,
такие, например, как искусственные клапаны, которые необходимы для операции. И он говорил: «Я горжусь тем, что имею честь служить этой клинике». Он хотел построить себе дом в Рабве, чтобы не возлагать на общину бремя по решению проблемы с жильем во время его пребывания там. Несмотря на то, что он жил в Америке, он очень хорошо воспитал своих детей, потому что он сам лично уделял этому особое внимание. И у него не было никакого беспокойства в связи с воспитанием детей. Один из его друзей написал: «У нас с ним были братские отношения. В этом году, когда он приехал в Рабву в субботу ночью, он сразу пригласил меня к себе. В это время было уже 10 часов вечера. Я сказал ему: тебе надо отдохнуть с дороги, но он сказал: приезжай сейчас же». И во время встречи он с большой любовью подарил мне современный стетоскоп, который он привез специально для меня. И затем он спросил меня, где находится кибла, и после молитвы мы говорили с ним до 15 минут 12-го. Затем мы попрощались. А через несколько часов я услышал, что он испил чашу мученичества недалеко от кладбища Бахишти Макбара. На веб-сайте газеты «Восход» кто-то написал о мученической смерти доктора Сахиба. Рассказав о противодействии ахмадийской общине, он пишет: «Доктор Махди Али Камар Сахиб не был каким-то обычным врачом. Он получил награду «Лучший молодой исследователь Американского кардиологического колледжа». Был включен в список лучших врачей США в 2003 и 2004 годах. И он был одним из лучших кардиологов США в 2005, 2006, 2007, 2009, 2011, 2010, 2011 и 2012 годах. И также он получил награду Physician Recognition Award Американской медицинской ассоциации. Затем он пишет: «Я видел в интернете аватарку с улыбающимся лицом доктора Сахиба и его словами: «Я верю в то, что, проявляя заботу о больном на наивысшем профессиональном уровне, я способствую наилучшему развитию тех ассоциаций, в которых я работаю. Я отдаю предпочтение выполнению своих обязанностей в соответствии со своими способностями, искренне и честно. И, безусловно, он сделал это в соответствии со своими способностями, искренне и честно». В заключение он пишет: «О, доктор Махди Али Камар, я прошу вас прощения, что я не смог защитить вас, но я возвысил свой голос против зла, подвергнув себя опасности». Затем многие газеты в Пакистане, США, Канаде, Великобритании и других стран мира очень сильно осудили это унижающее человеческое достоинство зверское убийство. В настоящем времени более 30 газет написали об этом. Среди них The Star, National Post Canada, New York Times, USA Today, CNN, Global News, CBC News Canada, The Wall Street Journal, The Columbus Dispatch, Washington Post, Daily Mail, The Strategic Intelligence, The Washington Times, The Express Tribune, BBC Urdu, Al Jazeera, Dawn. Все эти газеты осуждают зверское убийство доктора Махди Али Камара мученика. А с другой стороны, они подробно рассказали об ахмадийской общине и тех притеснениях и насилии, которым она подвергается последние несколько десятков лет. Во всех этих газетах также рассказано об общине и Хазрате обетованном Мессии и его притязании на пророчество и на то, что он является Мессией. Также написано о том, что ахмадийская община является мирной общиной, которая порицает убийство невинных и притесняемых людей якобы во имя джихада. जहाँ डॉक्टर मेहदी अली कमर साहब शहीद के बहिमाना कत्ल की मजम्मत की गई है, वहीं जमात अहमदिया के तारुफ और पिछली कई दिहाइयों से होने वाले जबर तशद्दुद का भी इंतहाई तफसील से जिक्र मौजूद है। इन तमाम तर अखबारों ने जमात अहमदिया के तारुफ करवाते हुए Также некоторые газеты похвалили благотворительные дела общины. Таким образом, доктор Махди Али Сахиб, отдав свою жизнь, открыл новые пути проповедования, и его смерть позволила миру еще больше узнать об общине. Газета The Wall Street Journal является очень известной газетой, издаваемой в разных странах мира. Еще журналист подробно рассказал об общине и о том, как она подвергается притеснениям и несправедливости, и после этого он представил обзор председателя комиссии по правам человека в Пакистане.
Хотя в Пакистане все религиозные меньшинства подвергаются притеснениям и несправедливости, но ахмадийская община подвергается самым сильным гонениям и несправедливостям. Многие местные газеты в Пакистане являются возбуждающими ненависть к мусульманам Ахмади. Если происходят теракты против христиан, то даже сам премьер-министр страны выражает соболезнования и приезжает встречаться с пострадавшими. Но никто не встает для защиты прав Ахмади. Всевышний Аллах встает и в будущем будет вставать для защиты мусульман Ахмади. Этот журналист также опубликовал интервью доктора Шантану Сина, который является коллегой доктора Махди Али Сахиба. Доктор Синха сказал о мученике, что он никогда в жизни не видел такого честного и обладающего такой хорошей нравственностью человека. В нем не было ни малейшей частицы зла. Он очень много служил Божьим творением. И хотя он знал, что с ним может такое произойти, но он поехал в Пакистан, чтобы служить людям. Я только хочу, чтобы люди узнали о том, как самым зверским образом убили человека, обладающего такой хорошей нравственностью и поехавшего служить людям. И в конце статьи написано признание одного инспектора полиции, который признал: «Мы часто видим памфлеты, в которых написано, что нельзя лечиться в этой больнице, и возможно, что это убийство тоже связано с этим». Также один журналист Аль-Джазиры написал: «Мы часто слышим новости о гонениях и насилии в отношении мусульман Ахмади. И преступники делают это безо всякого страха, зная, что правительство ничего не сделает для их наказания». Также сообщение об этом опубликовано в газете Washington Post, в которой написано, что такие преступления совершаются из-за того, что преступники знают, что они не будут наказаны. Одна местная газета, Lancaster Gazette, выходящая там, где жил доктор Махди Али Сахиб, опубликовала подробную статью о нем и его мученической смерти и мнение его коллег об этом. Кайли Моррисон, Cardiovascular Business Development, менеджер по развитию бизнеса в кардиологии, говорит: «Это очень печальное время. Глаза каждого человека в больнице наполнены слезами». Журналист пишет: «Покойный был одним из врачей-основателей Gordon B. Samantha Cardiac Institute. В 2013 году за великое служение человечеству он получил премию Legendary Philanthropist Award, легендарный филантроп». Также этот журналист написал, что из-за его смерти пострадала не только ахмадийская община, но и все сообщество врачей. Газеты также написали о том, как его пациенты хвалят его. Газета The Columbus Dispatch опубликовала интервью старшего 16-летнего сына покойного Абдуллы Али. Когда его спросили: «Что вы ощущаете после смерти вашего отца?», он ответил: «Я разочарован». Журналисту понравился его ответ, и он специально отметил: «В сердце этого юноши нет никакого гнева или чувства мести». Газета Fox 28 Columbus также рассказала о мученической смерти Махди Али Сахиба и опубликовала интервью старшего сына покойного Абдуллы Али, в котором он сказал: «Мой отец был великим человеком. Я твердо убежден в том, что если бы они поговорили с ним перед тем, как стрелять в него, то он произвел в их жизни какое-то полезное преобразование. Они совершили это убийство для того, чтобы нанести урон общине, о которой, я уверен, они ничего не знают». Да, это так и есть. Это так называемые богословы внушили яд в сердца людей, а сами они ничего не знают. Затем на сайте BBC на языке урду написано о мученической смерти покойного и о том, как Ахмади подвергается притеснениям и насилию. Они также опубликовали обложку памфлета, в котором написано: «Лечение в Институте сердца имени Тахира является харамом и большим грехом». И в нем также написано, что тот, кто обучается с Ахмади, тоже становится кафиром, неверным. Так что этот мученик достиг больших успехов в своей жизни и продолжал служить Божьим творением, и он обрел такую смерть, которая даст ему вечную жизнь у Аллаха. Пусть Всевышний Аллах дарует высочайшие степени раю этому нашему дорогому брату. और मुझे यकीन है कि अगर कातिल कुछ देर रुककर आपसे बात करते तो यकीनन आप उनकी जिंदगी में भी
कोई मुस्बत तब्दीली ले आते। उन्होंने ये कत्ल सिर्फ एक ऐसी जमात को नुकसान पहुंचाने के लिए किया है जिनके बारे में मुझे यकीन है कि कुछ भी नहीं जानते, और यही हालत है। मौलवियों ने सिर्फ जहर भर दिया, खुद उनको पता ही नहीं कि क्या है क्या नहीं। BBC उर्दू ने भी मरहूम की शहादत और अहमदियों के खिलाफ जुल्म सितम का जिक्र किया और नीज़ ताहिर हार्ट इंस्टीट्यूट के खिलाफ छपने वाले पम्फलेट का अक्स भी शाया किया, जिसमें लिखा हुआ है कि ताहिर हार्ट में इलाज करवाना हराम और गुनाह कबीरा है। नीज़ अहमदियों से ताल्लुक़ रखने वाला खुद भी काफिर हो जाता है। बहरहाल ये शहीद तो अपनी ज़िंदगी में भी कामयाबियां देखता रहा और मखलूक खुदा की खिदमत करता रहा, और मौत भी ऐसी पाई जो अल्लाह ताला के यहाँ उसे दायमी ज़िंदगी दे गई। अल्लाह ताला हमारे इस प्यारे भाई को जन्नत में आला दर्जे अता फरमाए। लम्हा लम्हा Да возвысит Он его степенями с каждым мигом все больше и больше, и дарует ему место среди любимых им. Да охранит Аллах его жену и детей. Да исполнит Он все добрые желания доктора Сахиба Мученика относительно его детей и услышит все его молитвы о них. Как я уже сказал, для нашего развития и чтобы одержать верх над врагом, самым главным нашим средством являются мольбы, обращенные к Аллаху. Но Всевышний Аллах обратил наше внимание на то, чтобы мы вместе с этим предприняли до какой-то степени меры предосторожности. Поэтому организация общины в Раббе надо быть еще более осторожными и готовыми ко всему. Они должны довести до предела свои планы и средства и затем оставить это дело по обеспечению безопасности на Всевышнего Аллаха. Также необходимо каждому жителю Раббы соблюдать осторожность. Этот наш любимый мученик, кровь которого пролилась на земле Раббы, обратил наше внимание к мольбам и использованию средств по обеспечению безопасности. Так что необходимо уделять этому особое внимание. Мусульмане Ахмади по всему миру должны молиться за мусульман Ахмади в Пакистане, потому что они живут в невыносимых условиях, которые с каждым днем становятся все хуже и хуже. Теперь притеснение и гонение происходят по всему Пакистану. Несколько дней назад перед зданием Верховного суда Пакистана была забита камнями одна женщина. Такого рода убийства там происходит ежедневно, и это зло совершилось на глазах у полицейских. Вызывает большое сожаление, что все это происходит якобы во имя Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является благодетелем человечества и милосердием для всех миров. Наши сердца изранены и испытывают большую боль от того, что они говорят, что делают это во имя Аллаха и Его посланника. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они не должны этого делать. Не совершайте зло во имя благодетеля рода человеческого и милосердия для всех миров. Не оскорбляйте ислам, но они не понимают, что они делают и куда они идут. Когда предопределение Всевышнего Аллаха вступит в действие, и если Аллаху будет угодно, то оно обязательно вступит в действие, тогда от них не останется и следа. Не останется и следа от притесняющих, и злодеев, и тех, кто их поддерживает. Так что нам необходимо молиться, и много молиться о том, чтобы Всевышний Аллах освободил простой народ от хватки так называемых богословов, и они поняли истину и узнали имама времени. После пятничной молитвы, если Аллаху будет угодно, я возглавлю заупокойную молитву Джаназа Гаиб, покойного мученика. और इंशाअल्लाह ज़रूर चलेगी, तो इनके नामो निशान मिट जाएंगे। ना जुल्म करने वाले रहेंगे और ना जुल्म की पुष्टपनाही करने वाले रहेंगे। बस हमें दुआएं करनी चाहिए, बहुत दुआएं करनी चाहिए। अल्लाह ताला अवामुन्नास को भी उलमा के चुंगल से निकाले और ये हकीकत को समझें और ज़माने के इमाम को पहचानने वाले हों। नमाज जुमा के बाद में इंशाअल्लाह नमाज जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा शहीद मरहूम का।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.